Для случайных чисел в Apple Numbers есть две функции, которые мы сейчас с вами посмотрим. Первая называется sl_chees. И как мы видим из описания, в результате мы получим число от 0 до единицы, то есть дробное число. При этом 0 и единица также в него могут входить. Функция пишется следующим образом. sl_chees. И далее мы просто нажимаем Enter, так как никаких аргументов у функции нет. В результате мы получаем случайное число, находящееся в интервале от 0 до единицы. Обращаю внимание, что это число, которое мы получили, не статичное. Если мы получили его один раз, это не значит, что оно останется. Посмотрите, что произойдет, если я введу какое-либо значение в ячейку ниже, как в любую другую ячейку. Мы видим, что случайное число поменялось. И оно будет меняться таким образом столько раз, сколько мы будем изменять ячейки, любые абсолютно ячейки в нашей таблице. Посмотрим, как на получившееся случайное число влияют другие функции. Например, функция целая. Указываем наше случайное число в качестве аргумента, закрываем скобку, нажимаем Enter. Ну и как видим, мы получаем 0, потому что функция целая округляет всегда к меньшему, отбрасывая значение после запятой. То есть за исключением того случая, когда у нас будет в результате случайного числа единица, мы всегда будем получать 0. Функция округл. Данная функция нам, мы указали только один аргумент, их должно быть 2. Количество знаков после запятой пусть будет у нас 2. Нажимаем Enter и видим, что у нас происходит. Мы получаем 2 знака после запятой, округленные по математическим правилам до большего. Пятерка округляется к большему, то есть семерка становится восьмеркой. Функция округл вверх и 2 знака после запятой дает нам значение, округленное к большему, независимо от того, как по математическим правилам должно было произойти округление. И функция округл вниз сработает аналогичным образом, но при этом округление произойдет к меньшему. Указываем 2 знака после запятой и нажимаем Enter. Видим, что округление произошло к меньшему. Теперь попробуем в этих функциях округл вверх и округл вниз поменять значение второго аргумента, например, на 0. И мы видим, что в этом случае округл вверх всегда будет показывать нам единицу, потому как знаков после запятой мы не указали, округление произошло вверх. А округл вниз всегда будет показывать 0, потому что опять же нет знаков после запятой. И еще одна функция случайных чисел называется случ между. Здесь 2 аргумента. Мы должны будем указать минимальное и максимальное значение, в рамках которых будет осуществляться поиск случайного числа. И, как мы видим из описания, результатом будет целое число. Случ между. Открываем скобку. Указываем первое число, пусть это будет единица. Ставим точку с запятой и десятка. Закрываем скобку, нажимаем Enter и получаем число в интервале от единицы до десятки целое. Обращаю внимание, что если мы поменяем любую ячейку в нашей таблице, то снова это случайное число поменяется и будет меняться каждый раз при изменении таблицы. Второй вариант использования функции случ между – это использование не тех чисел, которые мы ввели вручную,
а значение из ячейки. У нас есть ячейки 20 и 30. В качестве первого аргумента мы указываем 20, ставим точку запятой и указываем второе значение, вторую ячейку со значением 30. Закрываем скобку, нажимаем Enter и получаем случайное число 24. Оно находится в интервале между 20 и 30. Этот урок – часть большого и более подробного курса. Записаться на курс вы можете на сайте sreda31.ru.